У нас было 2 месяца, чтобы из этих 100 квадратов сделать стильный шоурум одежды. Начали мы с технических чертежей и визуализаций. После утверждения заказчиками мы начали выстраивать основные формы пространства. Основной изюминкой был ресепшн из газосиликатных блоков. Чтобы придать этой конструкции воздушности и нежности, мы решили закруглить ему углы. Когда ресепшн был готов, мы приступили к штукатурке стен. И вот мы уже плавно подходим к самому приятному моменту стройки – открытию. Было много улыбок, красивых людей и шампанского. Ну что, давайте посмотрим, что у нас получилось.